с собой он принесет? Это белые снежинки. И красивые пушинки. Яркий праздник хоровод, елочка огни зажгла. Будем вместе мы с друзьями ждать сюрпризов с чудесами. Мишки, сарики, хлопушки, разноцветные игрушки. И Снегурочка придет. Вместе встретим Новый год. А как же подарки? Верьте, верьте, чудеса, это без них никак нельзя. Пусть свершатся чудеса.